верхнюю часть скамейки я уже переодела к осени, убрала снизу зелень и принесла веточек. Сейчас буду собирать чего-нибудь осеннего. Еще тыковых добавить. Ну, не знаю, дойдут ли у меня руки до этого. У меня на тебя есть особые планы. Будем вместе лечить душевные раны. У меня и тебя никого нету ближе. Опускаемся, но вместе ниже, ниже, ниже. Через тысячи холодных дней мы с тобой прорвемся, слышишь? Просто посмотри в мои